партия Китая сегодня стала самой влиятельной политической силой в мире. В течение 100 лет своего существования Компартия Китая прошла исторические испытания в общественном развитии. Я хочу отметить, что в этом году Китай объявил, что они победили над бедностью. В этом, я думаю, важное достижение, одно из показателей успехов Компартии Китая. Потому что Компартия Китая идеологию марксизма развивал совместно с духовным наследием китайского народа. Поэтому эта идеология поддерживается китайским народом, близко к сердцу простому китайскому человеку. Я сам тоже был 3 раза в Китае. Последний раз через 11 лет Китая. Тогда я увидел очень большую разницу. Даже мои друзья сейчас пишут из Китая, что в очень далеких регионах, приграничных районах уже построены новые дома, новые дороги, электролинии, созданы все условия для нормального существования любого человека. Я в конце хочу отметить, что сегодня Китай стал супердержавой мира, имеет высокие науки, научные технологии, людской потенциал, ресурс, развита медицина. В прошлом году мы были, до сих пор являемся свидетелями. В борьбе против коронавируса Китай был в авангарде борьбы.